Американские ученые обнаружили, что капли жидкости во время чихания образуют облако на расстоянии почти 8 метров от чихнувшего. К такому выводу пришли исследователи из Массачусетского технологического института. Кроме того, ученые обнаружили, что капли могут сохраняться в воздухе дольше, чем считалось ранее. В зависимости от уровня влажности этот показатель может достигать нескольких минут. Для исследования была использована рапидная камера с возможностью съемки 2000 кадров в секунду. Ученые сняли на нее процесс распространения капель после чихания. Фото пораженных коронавирусом легких шокировали медиков. Результаты томографии пациентки, зараженной пневмонией нового типа 2019 НСАВИ, обнародовал журнал Radiology. На первом фото показаны помутнения с эффектом матового стекла. Второй снимок сделан спустя 3 дня и демонстрирует расширение пораженных коронавирусом областей.